Работы по внутренней отделке зала воинской славы почти завершены. Заменены окна, сантехника, отремонтирована электрика и вентиляция. Вскоре строители возьмутся за фасад. Параллельно начнут оформлять выставочные залы. Основная экспозиция музея будет посвящена боевому прошлому Новгорода. Она затронет 5 эпох. Первая эпоха, которую мы возьмем, это будет эпоха Древней Руси. Будут отражаться и походы Ярослава Мудрого, и Александра Невского, и вот военные подвиги, как раз начало вот этой древней русской истории. Следующим этапом будет Московское царство, где будут рассказаны подвиги наших воинов в период становления Московского государства. Следующим этапом будет Российская империя, и потом 20 век. Заключительным этапом станет подбор и расстановка музейной коллекции. 5 восковых фигур воинов, одетых по канонам своих эпох, обещают стать изюминкой этого проекта. Также в зале появятся переносные тумбы, повторяющие барельефы стелы «Город воинской славы». А у самого крыльца посетителей встретит военная техника. Открытие зала запланировано на январь, к годовщине освобождения Новгорода.